Это был Волчанск, Харьковская область, Херсонская область, Донецкая область. Это то, где последняя была поездка вот в июне. Передавали четыре машины, тепловизоры, э -э, средства гигиены, продукты питания. Благодаря эстонским партнерам в Геста есть Миндау Космелинис, Андрей Кинг. Э -э, доставляем машины, дроны на передовую. Ребята лично они приезжают, лично доставляем. Там були переселенці, но, к сожалению, коли ти приїжджаєш туди, мало хто хоче уїжджать, тому що, в основному, там остаются старики. Ну, Особливо, коли ми були в Херсоні, ми заїхали в Антоновку, чудо ми туди виїхали під обстрілами, але, к сожалению, люди не виїжджають. Я переживаю, не сплю. Бывает такое, что и до 6 утра не сплю, аж выдыхаю, потом уже засыпаю, когда ну, уже знаю, что все в безопасности. У нас есть центр на улице Парковой, там, где на два с половиной года у нас переселенцы получают помощь. Это гигиену полностью, военным помогаем. Муж на хозяйстве, жена на передовой. конечно сложно и я понимаю что другой никто не сможет поехать и я не смогу поехать почему потому что она больше информации знает в этом направлении и если она не поедет то никто туда не поедет и никто не отвезет и никто не передаст вот в чем дело я это понимаю и конечно сложно мне ее отпускать и каждый раз говорю что это последний раз мне в бокс у меня дети а там может и она вот с самого начала войны общается и с военными и везде поэтому ну, ей проще. Начиналось все с очень плохого помещения, блин, все было очень ужасно, слезы. Сами делали ремонт, дети помогали, вон просто, ну. Как бы все сами своими руками. Помогал э, Паш мужа, брат, э, делали сами ринг, э, Славик. У нас друг есть, который помогал. То есть, по сути дела, четыре человека. Это я, муж и два парня, друга, которые делали полностью весь этот ремонт. Девчонки, еще вот, художницы, Галя, вот э, они рисовали, вот все. Потихоньку, потихоньку дети приходили, здесь убирали, помогали. Мы пока там в кафе, я повесил мешки, и мы тренировались, пока все это время строилось. И потихонечку перешли сюда. Сейчас, конечно, хочется больше групп набрать именно детей ВПОшников, детей, которые родители служат. Обязательно ну, бесплатно для них все это. Чтоб, чтобы стать сильнее, хочу защищать своих близких, хочу защищать своих моих родных друзей, хочу чтобы, хочу чтоб я, чтобы меня все боялись. Я сама обрала, я сказала, тату я теж хочу ходити. Я ходжу один раз е, в неділю з своїм братом, і, а інші тренування я займаюся з себе, зі своєю командою. Я пішла на бокс, тому що е, я маю захищати своє тіло, тому що зараз таке покоління, що можуть вдарити та буде дуже больно. Багато є насильників та Людей, с которыми не нужно разговаривать. До этого времени я занимался ММА 4 года, ну, выступал тоже, а потом случилась травма, я на косолях ходил почти 5 лет, потом меня заинтересовал бокс. Сказали, что у меня микроз, это зубедренные суставы. Ну, потом сказали лечение в госпитале, потом я лежал в больнице пару недель. Лечился там уколы, вытяжка, ну что сейчас? Сейчас таблетки типа пью, мажу мазь, а так боксом занимаюсь. И уже третий год идет. В то время, когда я ходил на костылях, я занимался боксом. Сейчас уже без них. Ну и классно. С линии атаки. Оп! Хорошо. Сейчас очень э, сложно для детей. Почему? Потому что родители в основном кто служит, кто это, это отец, который показывает, как нужно жить, как нужно быть мужчиной и все остальное. Его нет, он служит. Если есть мама, отец он либо служит, либо погиб. Это, конечно, очень прискорбно, что происходит сейчас в стране, поэтому нужно как-то молодежь поддерживать, развивать, и, ну, потому что в будущем ну, для нас, для украинцев, это очень сложно будет. Потому что ну, дети – это наше будущее.